твою мать! Пиздец. Сейчас ожидаем в июне, а так все иксы, до семерки, все есть. А если мы говорим все-таки о спортивном вождении, ну... Ебать! Нихуя ж себе! Вот долбоёб ты, блядь, смотри. Стоп! Все! Все, приехал. Вообще жесть, да? Твою ж мать, ты-то куда едешь, Сережа, ты-то куда едешь? Блять. Ты-то куда едешь? И зажигай вместе с нами. FM 102,5. Европа плюс Чебоксары. Категория 12+. На Европе плюс прогноз погоды. Как сообщает синоптический центр ФОВОС, сегодня ночью в Чебоксарах ожидается минус
Плечами сидит ангел и демон. Лично я к ним отношусь одинаково уважительно. Ёб твою мать, нахуй. Так тут по-любому успеть можно. Вот! Ёб твою мать. Да, привет, все, короче, когда засядем, там нужненькую дорогу будет заработать.